Рубинштейн, баллада. Перед воеводой молча он стоит, голову потупил, сумрачно глядит. С плеч могучих сняли бархатный кафтан, кровь струится тихо из широких ран. Скован по ногам он, скован по рукам, знать ему не рыскать ночью по лесам. Думает он думу, дышит тяжело. Плохо видно время доброе прошло. Что попался парень, долго ж ты гулял, долго мне в тенета волка не забегал. Что же приумолк ты, слышал я не раз, песенки ты мастер петь, веселый час. Ты на лад сегодня вряд ли попадешь, завтра мы услышим, как ты запоешь. Сговорил он мрачно, не услышишь, нет, завтра петь не буду, завтра мне не след. Завтра умирать мне смертью лихой, сам ты запоешь чай с радости такой. Мы певали песни, как из леса шли, как купцов с товаром мы во врага вели. Ты б нас тут послушал, ладно пели вы, да недолго песней тешились купцы.